Рождество – это день рождения Иисуса Христа. На день рождения, конечно, должен присутствовать именинник. Именинник – это Слово Божье, потому что Слово Божье, оно было в вечности. Иисус, он на дне вечных, он является Словом Божьим. И он стал плотью, так написала Иоанна на первой главе. Поэтому Слово Божье, оно должно присутствовать с нами на Рождестве и на любом праздники, тем более, если это христианский праздник, действительно всегда в нашем общении должен быть. Иисус, что мы все делали во славу Господа. Для чего же родился Иисус? Он принес завет мира, завет любви, завет прощения, милости, благодати Божьей. И прошло две тысячи лет, но многие люди, конечно, они не познали до сих пор и люди достаточно невежественные в этом вопросе. Думаю, если обрежутся, они евреем станут, ближе, например. Куба. Да, или кипу, если оденут там, или еще что-то сделают, то таким образом они станут ближе к Богу. Но, вы знаете, ближе к Богу от этого вы не станете. Потому что, если почитать величайшего пророка Исаию, первая глава, она начинается со всех ритуалов, обрядов, которые делают евреи. А Бог говорит, мне тошнит, я не могу на это на все смотреть. Если читаешь последнюю главу, то же самое, он говорит, вы закалываете вала, это то же самое, что убиваете человека. Закалываете овцу, это то же самое, что пса убиваете. Говорит, вы приносите приношение, это то же самое, что вы свиную кровь приносите. Вы воскуряете мне, это то же самое, что поклоняетесь идолам. Страшно. То есть Бог говорит, я вообще не могу на это смотреть. Многие люди, они пытаются делать сегодня ритуалы, или субботу соблюдать, или еду какую-то организовать, или какой-то праздник и так далее. И сегодня действительно много в мире есть христиан, которые просто сегодня праздник. Мы празднуем. Что праздник? Зачем празднуем, если даже празднуют? То что ты празднуешь? Кто должен тогда быть в центре этого праздника? Конечно же Иисус, Слово Божье. Иисус есть Слово Божье. Он должен быть в центре. И Иисус будет просвещать. Он для этого и пришел. Ведь евреи, когда они праздновали, как они должны были праздновать? Народ мог стоять сутками, и им читали Библию, и им читали Завет Божий. от народ собирался, и они читали, читали, читали. Вот так вот в Израиле весь народ мог собираться. Сам Иисус, он приходил на праздник каждую субботу в синагогу. Для чего? Для того, чтобы опять изучать Завет Божий чтобы изучать Слово Божие, Библию, чтобы изучать. Вот и все. И сегодня это потеряно. Люди что-то сверху цепляют, смотрят, говорят, ой, я тоже теперь буду с Богом какие-то отношения строить. Я много встречал таких христиан, которые говорят, я вообще там ушел с церкви, потому что евреи, да евреи, Бог так евреев любит. Но ну, я говорю, конечно, любит. А как он их наказывал? Что других никого так не наказывал, каких наказывал? Любят, любит, но кого любит, тех наказывает. Или люди начинают это ритуал делать, или отваливаются, или они говорят: о, поеду там, поклонюсь где-то там, или святой земли наберут, мешок прицеплю там на грудь, или на спину буду с собой носить, и так далее. То есть люди они придумают из-за чего? Из-за невежества. Так много сегодня невежества по одной простой причине, потому что в вашей жизни нету на первом месте Иисуса Христа. На ваших праздниках, на вашем Новом году, на вашем Рождестве и любом другом празднике нету в каждое воскресенье, каждую субботу. Кто должен быть? Иисус должен быть на первом месте. Тогда у вас все будет на своих местах. Что же говорит вообще Бог и что говорит Библия об этом? Малахия говорит, что вы привели мне овец, чтобы жертву приносить. Я, говорит, пометы раскидаю на лица ваши, говорит, на голову вашу и выброшу вас отсюда, с моих дворов, вообще вместе с этим гомном, с с пометом вместе. Понимаете? То есть и пророки очень много об этих вещах говорит. И тогда надо задуматься, что не на этом нужно фокусироваться. Нужно фокусироваться на настоящем настоящем Рождестве, действительно, на Боге настоящем, а не на какой-то придуманной иллюзии. И праздники, которые без сути, то есть без Бога, без внутренности, без содержимого, все эти ритуалы и так далее, они просто теряют смысл. Поэтому Израиль неоднократно страдал потому что он нарушал Слово Божие, он какую-то форму делал, и как люди, ой, я обрежусь, там, или я кипу одену, или я там субботу сделаю, или еще какой-то ритуал сделаю, или не буду мясо кушать, например, да, или еще какие-то вещи. То есть форма без внутренности, которую Бог вложил без Слова Божьего, без истины, она теряет смысл, то есть без Иисуса она теряет смысл. Поэтому он говорит, где ваша справедливость, где Правда, действительно, где ваше богопознание, где видение, где воля Божья. То есть люди уклоняются, зато они всегда создают какие-то праздники, ритуалы, как мы знаем, сколько много в народе и вообще там у ортодоксов, как много действительно в православии этих праздников. А ты праздник сегодня соблюдаешь, а, понимаете, да? Поэтому в чем проблема была того народа? То, о чем Иисус, когда пришел, он сказал фарисеям, да, вы оставили суд, то есть справедливость, милость, любовь и веру. То есть вы не верите в Слово Божье, в свое что-то придумайте. И эта проблема, она сопровождает верующих хоть это евреи, хоть не евреи, можно видеть на протяжении всего существования. Поэтому, что, например, Исаия говорит, тут 56 глава, так говорит Господь, сохраняйте суд и делайте правду, ибо близко спасение мое и откровение правды моей. Опять суд и правду, да? Блажен муж, который делает это, и сын человеческий, который крепко держится этого, который хранит субботу от осквернения и оберегает руку свою, чтобы не сделать никакого зла. Да не говорит сын иноплеменника, присоединившийся к Господу, Господь совсем отделил меня от своего народа, и да не говорит Евнух, вот я сухое дерево. Потому что, ну... Это евреи, они всегда евнух, это какой-то там второй или третий сорт, вообще ты не можешь во многом ограничения. иноплеменник, язычник, а вообще там топливо для ада. А что Господь говорит иноплеменникам, да, и евнухам? Ибо Господь так говорит об евнухах, которые хранят мои субботы и избирают угодное мне, и крепко держатся завета моего тем дам я в доме моем и в стенах моих место и имя лучше, нежели сыновьям и дочерям. Дам им вечное имя, которое не истребится. И сыновей и наплеменников, присоединяющихся к Господу, чтобы служить Ему и любить имя Господа, быть рабами Его, всех, хранящих субботу от осквернения ее и твердо держащихся завета моего, я приведу на святую гору мою и обрадую их и в моем доме, Молитвы, все сожжения их и жертвы их будут благоприятны на жертвеннике моем, ибо дом мой назовется домом молитвы для всех народов. Итак, Бог показывает, когда действительно ты не просто ритуал делаешь, а на самом деле ты нечистый, понимаешь, да? А когда у тебя полный есть порядок, то Бог говорит, что когда вы придете ко мне, я вам дам лучшее место, чем Израилю, да? чем евреям. То есть Бог же, Он справедливый Бог, понимаете? Он же нелицеприятный. Да, и дальше Господь вот продолжает, говорит, во что превратилось это все, что верующие и служители, они, говорит, как слепые, как пес, который не лает. Это псы, жадные душою, ищут только себе корость, то есть с выгодой на все смотрят, не знающие сытости. Это пастыря бессмысленные, все смотрят на свою дорогу, каждый до последнего на свою користь. Приходите, говорят, я достану вина, и мы напьемся сикеры, и завтра тоже будет, что сегодня, да еще и больше. И дальше пророки о чем говорят. Вот такой пастырь, такой проповедник, который будет проповедовать, можно пить вино и так далее. К нему будет очередь, и вы развесите уши. Но Господь как называет? Это не пастырь, это уже пес говорит. Это уже не священник, это не служитель. И во что превратились действительно праздники, которые пытаются под именем Божьим делать праздники и призывать имя Божье. Это попойки. уже какие-то, да, попойки, пьянки и так далее. Есть ли в этом Бог? И Бог вот об этом и говорит. Кто ходит в правде, кто ходит в истине. Поэтому не вопрос, ты еврей или не еврей, действительно. Насколько ты чтишь Бога, насколько ты чтишь Его Слово, ты чтишь Завет, действительно, ты хранишь этот Завет, ты исполняешь этот Завет. И точно так же он говорит пророки, которые тоже пьют. И говорят, да пейте, сегодня много таких есть проповедников, и деноминаций и так далее. Пей, да не упивайся. Но что он говорит? Все, такие пророки, они уже ошибаются в видении, спотыкаются в суждении. То есть они уже четко не видят Бога, они не понимают ни Слова Божие, ни видения, ни в суждении. Уже мозги работают, не имеют уже разума Христа, скажем так. Это уже не тот пророк, который может говорить, так говорит Господь. Это уже тот, чья душа говорит. И очень много действительно лжепророков, которые в Библии описаны, и Бог их наказывал, карал. И, к сожалению, люди, они выбирают чаще именно лжепророков. Они любят. Это все такое душевное, земное, бесовское. Поэтому выбор остается, конечно же, у человека. И мы должны сделать свой выбор. Поэтому давайте, чтобы у нас это не превратилось просто в попойку, если мы говорим, что это праздник Божий, и Бог к этому какое-то имеет отношение к нашей жизни. Поэтому Иисус должен быть на первом месте. Пусть он будет на первом месте в вашей жизни, в вашей семье, в вашем служении, за вашим столом, в вашем доме везде, на работе, где вы находитесь. Иисус в собрании вашем, во всем, должен быть на первом месте. Дайте ему ту позицию, которая принадлежит ему и никому другому. Аминь. Да благословит вас Господь.